Так, ребят, всем привет, Арфишинг. Ну, кто помнит, прошлогодний Каспер с тосланом TF520, вот, это на Тамбов у нас был корабль. Сейчас он пришел у нас по вопросу, что скорость плавать я как бы меньше стал. Вот, ну, в офисе проверили, особо ничего не выявили. Сейчас наша задача проверить все на воде. Так, внимание, выставьте ту-ту-ту, среднее положение, все. Разблокировался, здесь стоит наш автопилот, соответственно, дорогой. И теперь наша задача проверить, что у нас на воде с кораблем, почему он теряет ход и вообще теряет ли он ход или нет. Что жалоба была. Для нас задача специфическая, с такой не сталкивались. Может быть, настройки автопилота были какие-то, либо что. Версия 8-вольтовая, не сильно быстрая, конечно. Так, чуть тянет вправо. Это нужно будет поднастроить его, чтобы работа автопилота была корректной. И, кстати, мы сейчас стресс таскали, сейчас Каспер тестировали. Как в режиме завоза получается, этот на максималочке идет. О, так, сейчас чуть-чуть нам получается, руль надо подправить. Есть такое дело. Только правильно, неправильно я его поставил. Не, неправильно. Значит, сейчас давайте поднастроим, потом. Так, все, ну заплыли мы порядка там 55 метров. Значит, также среднее положение переходим. Домашку я уже просто отбил. Выбираем точку 1 и сохраняем вправо до звукового сигнала. Все сохранилось. Все, теперь можно корабль вернуть обратно. Ну, корабль у нас возвращается на нашем автопилоте кнопочкой Cancel. Все, тухом команда в виде мода режим. И кораблик сейчас будет разворачиваться и возвращаться на домашний.